Всегда солнечно в Бенидорме. Посмотрите, как ребята на тракторе разровняли. Ой, вот сюда посмотрите, видите? Равняет вон тракторист. А? А у вас такое делают? Так. Красота! Я могу как настоящий инфо-цыганин вам рассказывать о том, как я тут замечательно живу. Но и в этом раю солнечном есть недостатки. Один из которых это то, что работы здесь нет. Ну, то есть она есть, но это не работа, это выживание. Люди здесь работают в основном в обслуге, почти на минималке, которая в Испании составляет около 1000-1200, ну, в зависимости, как считать. Вообще принято на Западе считать до уплаты налогов, потому что шкала, она прогрессивная, то есть кто-то платит больше, кто-то меньше. Но, по-моему, в Испании меньше 11% нет налогов. То есть это 11%, которые ты платишь, плюс тебе еще надо платить другие отчисления. Это я имею в виду налог на доходы физических лиц. Но не важно. В общем, сегодня тепло, хорошо. Солнечно, как вы видите. Тем у нас накопилось очень много. Спасибо вам за комментарии. Очень приятно читать, вопросы получать. И ваши комментарии для меня критически важны. То есть чем больше будет комментариев, тем лучше, потому что я понимаю, какой именно контент вам особенно интересен. И, соответственно, могу этот контент для вас создать из того большого жизненного опыта, который у меня есть. Когда смотришь, что люди пишут, так называемые инфо-цыгане пишут о себе. Вот, у меня там 10 лет опыта в бизнесе. Ребят, я свой бизнес открыл 13 апреля 98 года. Вот так меня угораздило. Кто же знал, что будет дефолт? И у меня был бизнес не купи-продай. Где-нибудь там, где сейчас в основном продают. На Озоне, на Wildberries, да? У меня был бизнес с оказанием высокотехнологичных услуг. Интернет-кафе и игровой клуб — это не компьютерный игровой клуб, который потом трансформировался в ассоциацию киберспорта Краснодарского края. Это не купить шмотки в Турции или в Китае и продать их на Wildberries. Это сервисы высокотехнологичные. Вот с чего я начинал. Поэтому, когда я читаю о каких-то там гуру, которые 10 лет занимаются какими-то там перепродажами, так смешно, гуру. Так, вчера я записывал видео о... Так получилось, я сидел рядом с социальным клубом для пожилых и записал видео 18+. Давайте я его перепишу, потому что я над собой критически поработал. Но считаю, что это видео нужно вам рассказать и записать. Солнышко печет прям классно. Ну, давайте с самой непонятной для меня темы и, может быть, самой ожидаемой. По поводу продажной любви и проституции в Испании. Возможно, и скорее всего из-за того, что это страна католическая. И действительно люди здесь ходят в храмы, я это видел.
открыто пропаганды свободной любви здесь нет. То есть какой-то там сплошной рекламы, так чтобы она сильно бросалась в глаза, даже в Барселоне, ее нет. И вообще по первому времени мне казалось, что вообще этого явления в Каталонии его нет. Ну потому что в основную часть времени я там жил. Потом я понял, что, значит, единственно таким заметным местом есть стриптиз-клуб недалеко от района Эль-Раваль, самого злачного, самого такого вот криминального района в Барселоне. И я найду адрес, дам ссылочку. Не как реклама, просто, ну, его заметно, он там на углу самых туристических мест, поэтому вы сами его могли бы найти. Ладно, не конкретный адрес, название улиц могу дать. Это единственное, что я видел так вот заметно. Есть сайты, вероятно, есть типа что-то дискотек, где все понимают, что люди туда приходят ради того, чтобы познакомиться. Клуб по интересам, если хотите, там нужно платить деньги за вход, что на обычной дискотеке редко. Что еще? Ну, в Телеграм какие-то есть. Ну, в общем, надо искать на самом деле. Если сравнивать с Россией, стриптиз-клубов мало, прям незаметно. Даже в Барселоне, не говоря уже про маленькие городки вокруг. Сайтов, где рекламируют, ну, то есть никаких там саун, ну, их саун в принципе нету в Каталонии, да и в Испании. То есть там 3 хамама на всю Барселону, и те приличные. В смысле, с теми услугами, которые декларируются. Поэтому проституция здесь, ну, возможно, есть уличная в старом центре, типа Эль-Раваля, вот этого района. Потому что когда-то я там шел, и какие-то женщины предположительно могли бы быть такими. Предположительно, но не явно. Но они такие были очень непрезентабельные, то есть не вызывали никакого интереса. С другой стороны, я несколько раз ходил по ночам по старой Барселоне, в Эльборне был, вот, в Эльготике, в Барселонете. Ну, я не видел там уличной проституции. Ну, вот так вот. В общем, кто ищет, тот всегда найдет. Стоп. Не мой опыт, подчеркиваю, не мой опыт. Есть публичные дома, да, мне рассказывали. Знаю конкретное место, где гарантированно, ну, скажем так, вокруг площади Санс в Барселоне их несколько, вот. Мне рассказал любитель походить по таким домам, что там их несколько вокруг площади Санс в Барселоне. Но они, опять же, неофициальные, то есть нету вывесок, нету чего-то там такого в явном виде. Но, опять же, желающие могут найти. Да, такое явление есть. Думаю, что оно не совсем в серой зоне, как вообще многое в Испании в серой зоне. Да, есть какие-то сайты, наверное. Я почему знаю, потому что я ходил, как-то гулял по Сабаделю и где-то там на окраине, на заборе видел вывеску с полуобнаженными женщинами, ну типа листок бумаги с полуобнаженными женщинами, типа рекламы. Вот. То есть предположительно оно ведет на сайт, вот это вот объявление. Так, ладно, с проституцией разобрались. То есть она есть, но не явная и в серой зоне. Есть стриптиз-клубы. Да, расценки
По-моему, 50 евро за 20 минут. Вот. Так сказать, традиционной продажной любви. Все, что шире и дольше, наверное, больше. По логике. Дальше. Азартные игры. Тут, ребята, Мекка. Рай на земле. Испанцы жутко азартные, фанатично. Здесь лудоманам будет просто по кайфу, ну пока деньги не кончатся. Значит, был в казино в Барселоне, пригласили в качестве просто, как сказать, компаньона. Никогда в жизни не ходил до этого в казино, в жизни не был. Пригласили, говорю, просто потуси с нами. Значит, типа рулетки, но ты не видишь самого стола, ты как бы видишь его на экране. Ну, он где-то там есть, но ты не вокруг стоишь. Ты сидишь на стуле и смотришь на экран. Есть какие-то еще типа электронных же вот этих вот, я не знаю, как одноруких бандитов, где эти 3 штуки спины крутятся, вот. Видите, у меня не знаю терминологии, простите, пожалуйста. Но опять же, это все в электронном виде, то есть это не настоящая штука крутящаяся, это экран с некой программой, имитирующей однорукого бандита. Ты там должен жать на кнопки. Вот. Что еще там было? Значит, рулетка. Это по поводу да, были карточные игры за настоящими столами, типа покера, я полагаю. Не специалист, не скажу. Вообще мне в карты не везет, и я не азартный вообще человек в плане... Я азартный человек по достижению результатов, но я не имею никаких склонностей к азартным играм. Вообще никаких. Вот. И мне единственное, хоть как-то зашло, там была такая игра, нужно было кидать по 1 евро. Они попадали на поверхность, и как бы вот эти евро за счет движения аппарата в каком-то количестве высыпались вниз. Ну, такое вот стилизация распределения Гаусса. Чисто физическая штука, но в виде игрового автомата, и в нее я поиграл, даже что-то выиграл, что-то сыпалось мне, потому что я смог хоть как-то просчитать какую-то вероятность события, что может случиться, вот это высыпание. В общем, достаточно скучно, дорого, вот, много-много народу в этом казино Барселоны, Вилла Олимпика оно находится. Ну, мне не понравилось, если честно. Но толпы людей стоят туда, прям толпы идут, как на культурные события, сидят, тусуются, естественно, много иностранцев. Один раз можно сходить. Дальше. По всей Испании, везде, практически в каждом баре есть игровые автоматы. Очень много. И это здесь легально, ты можешь играть. Раз. По несколько штук стоит. Ну, один точно есть. Почти в каждом баре. Второе. Есть специальные комнаты, игровые, ну не игровые комнаты, игровые клубы. Вот. И предположительно там то же самое, но может быть что-то и большее. Ну, типа каких-то там, не знаю, бинго, еще чего-то. Есть и в каждом городке, вот здесь их полно. О, вспомнил, да, я забыл сказать по поводу проституции. Ремарка. В Барселоне есть массажные салоны. И здесь есть массажные салоны. Я знаю, что в Барселоне массажные салоны иногда дополнительные услуги предлагают. Ну, вы понимаете, какие-то дополнительные услуги. Возможно, и здесь они предлагаются, поскольку здесь, в этом маленьком городке, огромное количество массажных салонов, которые написано Тай, Тай, Тай. Не ходил. Во-первых, у меня денег нету лишних.
на массажные салоны, и даже если они с продолжением. Вот. И во-вторых, я не знаю, как зайти спросить, а у вас так. Ну вот. Но их здесь много. Прям такое количество, которое, в принципе, наверное, в таком маленьком городке, если они дополнительных услуг не предлагают, не могут выжить за счет конкуренции. Вот. Так что возможно, что в отличие от России, где в саунах оказываются такие услуги, в Испании эти услуги оказываются в массажных салонах. Не знаю, но предположу, их здесь много. И в Барселоне их много. Да, отдельную ремарку сделаю. Не знаю, насколько это релевантно, но я когда болел почкой, и у меня еще это с ковидом совпало, вернее, вначале был, да, у меня была еще и проблема с почкой на фоне ковида. Мне порекомендовали теплые ванны, но чтобы расширило все, камень выходил. Я искал сауны, и вот я узнал, что больше всего саун находится вокруг площади Каталонии, и это гей-сауны. Вот. Их там, ну, не только гей, там есть обычные сауны, но вот если вдруг вам нужна будет сауна, никак это, просто потому что за сауны заговорили, и я, соответственно, вспомнил массажные салоны, сауны, когда я видел сауны. Сауны есть вокруг площади Каталонии, и они открыто написано, что они гей-сауны. Вот. Так что, ну, как бы сауны есть, но вот такого типа, да. А хамамы я смотрел, там Сабадели только один, или, допустим, около района Диагональ-Бар тоже там где-то какой-то хамам был. Нет, даже, по-моему, в Бадалоне. Так, с играми, игровые комнаты, эти самые однорукие бандиты. Но больше всего испанцы обожают лотереи. Они просто кайфуют от лотереи. По-моему, вся Испания играет в лотереи. Сейчас начнется предновогоднее, вот это предрождественское, вернее, бешенство. У них стоят на улице специально обученные люди, которые продают эти самые лотерейные билетики. У них какие-то киосочки, специальные магазинчики. Очереди в Барселоне в центре на кварталы растягивались. Они там перед Рождеством какую-то специальную лотерею с большими джекпотами. У меня ощущение, что испанцы играют все в азартные игры, особенности в лотереи. И когда я своего друга спросил, а зачем ты покупаешь лотерейные билеты, он мне очень, сокамерника, ну то есть соседа по квартире. Да, но я считаю Карлоса своим другом, почему бы нет. Я его спрашиваю, зачем ты покупаешь лотерейные билеты? Они, кстати говоря, не совсем уж дешевые, по-моему, 6 или 7 евро одна лотереечка стоит. Он объясняет, что у меня большая семья, то есть моя семья, семья жены, мне нужно дарить им подарки, а там десятки человек. И я, не знаю, как я угадаю, в чем я угадаю, какой подарок кому подарить. А тут я иду, покупаю лотерейный билет за 7 евро, плюс-минус 10-11 евро стоит поход в Макдональдс. Классический бургер, картошечка, кола. Да, в зависимости от места. В районе 10-11 евро будет стандартный перекус в Макдональдсе. То есть он по стоимости этого перекуса покупает, условно говоря, на 70-100 евро этих лотерейных билетов, дарит своим родственникам. И как бы он им дарит возможность выиграть в лотерею, как бы возможность выиграть миллионы. Ну а если не выиграли, подарок же сделал, а могут выиграть. Вот такая фишка, чисто практическая. Испанцы вообще достаточно прижимистые ребята, если так сказать, культурно. И вот такая тема с тем, что можно купить лотерейных билетиков и подарить, и тем самым и вроде как подарить шанс выиграть, ну а если не выиграл, я же тебе билет подарил, я же тебе удочку дал, а если ты рыбу не поймал, это же твоя проблема. Вот. Азартные люди играют много, очереди стоят. Это отдельная такая субкультура с этими лотерейками. Я ее пока еще не освоил, и еще ни разу не играл. Я один раз стоял в очереди, чтобы выиграть, в смысле купить этих билетиков.
Но поскольку я человек разумный, я пока стоял в очереди, передумал и ушел. Да, кстати, подпишитесь на меня, поставьте лайки, обязательно напишите комментарий, насколько вы азартны и поучаствовали бы в этих лотереях. Мне очень важен ваш комментарий. Я предполагаю, что здесь есть и какие-то бега, и какие-нибудь там собачьи или петушиные бои. Вообще испанцы любят все возможные формы развлечений, лишь бы не работать, а особенно если можно заработать, то почему бы нет. Так, ну давайте еще про запрещеночку, про наркотики. Значит, самый поразительный для меня опыт — это когда я на какой-то национальный праздник в пригороде Барселоны не мог понять, почему в 3 ночи, обычно к 3 ночи всякие празднования заканчиваются в Испании на любые праздники, а тут в 3 ночи праздник никак не заканчивался. Я вышел на центральную площадь, там стоит полицейская машина, какие-то там колонки, типа дискотека, какая-то там 3-4 пары танцуют, что-то двигается, музыка туц. Куча людей сидит на трибуне напротив полицейской машины. Кто-то курит, в основном разговаривают, что-то пьют 3 ночи. И я к одному подсаживаюсь, первый попавшийся парень говорит на английском языке, я его спрашиваю, что за фигня здесь происходит, почему все не успокаиваются. Он мне объясняет, что тут сегодня какой-то национальный праздник, то все 5-10. И в этот момент, когда я с ним разговариваю на английском, заметьте, я просто с улицы пришел спросить его. В этот момент к нему поворачивается его соседка справа и на ключе дает какой-то белый порошок. Ну и он его в нос вдыхает. Я его спрашиваю, причем он адекватно со мной разговаривает, на хорошем английском, не заплетающийся язык, ничего. Просто вот до этой секунды человек супер адекватный. И вот он вдыхает прям такую хорошую дорожку этого белого порошка. Я его спрашиваю, это то, что я думаю, на букву К? Вот, он говорит, да. Ну, возможно, это был не чистый наркотик, который мы знаем, в основном производится в Колумбии и где-то там вот в Южной Америке. Но я, конечно, я в этот момент такой-то, опа, все понятно, разворачиваюсь и быстренько домой, потому что я перестал в этот момент считать человека адекватным. Это один момент, который я здесь видел. Ну, то есть вот абсолютно случайная выходка на улицу, абсолютно случайно вот такая вот ситуация. Следующее, это я был в Эль-Равале, искал себе аренду, увидел 2 вещи. Первое, вначале я пытался снять комнату на улице Авроры в доме 23. И по этому адресу, как оказалось, находится один из самых известных курительных клубов. Значит, в Испании есть такое явление, как курительные клубы, фумар, да? Это клубы, куда люди за небольшую плату, я пытался в такой клуб записаться, за 10 евро, по крайней мере в Сабаделе. Люди в такие клубы записываются, там пропускная система, видеокамеры, все такое. Люди заходят и курят там, как я понимаю, наркосодержащие вещества. Ну, по крайней мере, я так понимаю, что явно они там курят марихуану, которая не просто такая, а содержит ТГК. И вот Аврора 23 по этому адресу, такой один из самых известных курительных клубов в Барселоне. И над ним я смотрел квартиру, не арендовал, потому что мне такое соседство точно не нужно. А во-вторых, в подъезде жутко пахло свежим говном. Просто невозможно было находиться. И вот я ухожу от этого клуба,
иду в сторону выхода из района Эль-Раваль, а мне навстречу бежит человек, и у него в игле, вернее, в локтевом сгибе, у него торчит маленький такой метадоновый, наверное, шприцик. То есть игла торчит в вене, и вот он бежит что-то там бегом, а у него шприц торчит в вене. Сказать, что я офигел, ничего не сказать. И, в общем, ускорился и понял, что в Равале я точно не буду ничего арендовать. Так, это второй такой, я такой, Ну и по практике я на запах уже хорошо различаю марихуану. Я видел, как, то есть, опять же, случайным образом в мою квартиру поселяется 42-летний человек, который является постоянным наркопотребителем и ничего кроме чипсов, жареной картошки и колы он не ел. Я не видел его. Он, то есть, курил и ел. Плюс я арендовал у наркомана, как вы знаете, эту историю. Вот, и он меня выгнал. Что я могу сказать? Вероятно, марихуана здесь очень распространена, более чем распространена. Знакомый доктор мне говорил о том, что, врач, практикующий из Испании, говорил о том, что даже в жидком виде ее употребляют, чтобы запаха не было. Допустим, на пляже запрещено курить, и вроде как в Каталонии за этим гоняются. Курить запрещено вообще, и обычные сигареты, и марихуану, естественно, потому что она воняет и заметно. Но вот люди вроде как в жидком виде ее употребляют, и особенно выходцы из Африки, из Марокко, например. То есть я сидел как-то в поезде рядом с жуть обдолбанным чуваком. В общем, он, кстати, адекватно себя вполне вел, но был в неадеквате. То есть он еле понимал, собака, которая у него была, больше понимала, чем он. Хотя он был спокойненьким. Что я могу сказать вам? Здесь, как минимум, марихуану очень широко употребляют, как, возможно, и другие наркотики. Вот, она в серой зоне, насколько понимаю, она нелегальна, в том смысле, в каком она легальна в Нидерландах. Но и я думаю, что за небольшое количество для личного употребления полиция к вам не будет приставать. По крайней мере, запах марихуаны я каждый день, выходя даже в этой деревне, могу почувствовать. Значит, ее курят. Есть еще вообще классная вещь, в кавычках. Это продажа легальной марихуаны. То есть здесь везде, в аптеках и даже в супермаркетах продают какие-то медицинские препараты или БАДы с содержанием марихуаны. Очень много вот этих листиков острых в рекламе используются. В курортной зоне, в смысле в туристической курортной зоне магазины специальные, где написано на окне CBD, то есть это не наркотический, как бы не наркотический компонент марихуаны. Вот. И здесь таких полно заведений. И вчера я видел около мэрии этого маленького городка, по-моему, даже на здании самой мэрии, на водосточной трубе наклеена реклама по продаже марихуаны. Видимо, нелегальной продажи. Такая, стикер был наклеен. Вот. Значит, наркотики здесь найти не проблема. Я не говорю уже про то, что здесь куча всяких каналов в Телеграме. Вот. С моей точки зрения, это большая проблема для Испании, вообще для Европы. Но, видимо, невозможно противостоять легализации марихуаны. Мне казалось бы, что раз нельзя победить этот вопрос, то нужно ему придать легальный статус. То есть пускай эти продавцы марихуаны хоть с ТГК, хоть с CBD будут подконтрольны государству, платят налоги. То есть вывести из серой зоны, и когда этот бизнес будет легален, мы в конце концов все знаем, насколько губительно курение. Но его взяли в рамки, его там ограничили доступ к нему детей, но при этом желающий может купить табак и сигареты и что угодно. Примерно то же самое, наверное, нужно сделать с марихуаной, раз невозможно это победить. И может быть она не будет настолько привлекательной. Этого добра в Испании полно. Я уверен, что и других наркотиков тоже полно.
Но я категорически выступаю против употребления наркотиков. Мне кажется, что это, ну, скажем так, разрушительно для человека. С другой стороны, с интересом смотрю видео про микродозинг. И, естественно, тут вопрос как бы веры. Кто-то может сказать, что и, ну, как бы марихуана и грибы это вроде как натурально. А кто-то может сказать, ну, слушайте, и в Колумбии тоже натуральный продукт изначально берется в качестве основы для всем известного белого наркотика. И, собственно, в Афганистане тоже посадки мака не для красоты, чтобы из космоса красиво было это все делают. Ну, изначально, да, это все вроде как натуральные продукты. Хотя я сейчас думаю, что большинство наркотиков синтетика, но тем не менее. Вопрос, скажем так, зрелости общества и насколько оно готово зрело к этому подходить. Ну вот на курение у человечества ушло около 500 лет, чтобы как-то смириться с этой привычкой. Ну, потребление наркотиков для жителей многих стран является также естественным процессом. Поэтому я считаю, что мы просто должны, что называется, переварить это и адаптировать эту привычку. Люди всегда будут стремиться употреблять какие-нибудь вещества психостимулирующие. Так, самое простое, самое легальное, но тоже, кстати, наркотик. Алкоголь. Алкоголь, вот если вы любите выпить, Испания это страна, которая вот вам рекомендована. Почти везде можно купить вино, оно здесь качественное и дешевое. То есть я покупаю красное сухое вино за 2 евро. Это дешево и по местным меркам так очень, даже по местным меркам. И вино достаточно качественно. Как я это определяю? У меня нету жуткой изжоги, у меня нету жуткого какого-то там похмелья. Ну, кисленький виноградный сок. Да, тут есть безалкогольное вино и безалкогольные всякие крепкие напитки, типа крепкие, ну, имитация. Вот. Крепких напитков тоже можно купить почти в каждом магазине. Ну, в основном это ром, виски. Ну, меньше всего здесь продается коньяка, на удивление. Рома очень полно, джины, водки всякие разные, но не российские. Ну, есть имитация российской. В российских магазинах есть российская водка. Ну, в смысле, русскоговорящих, славянских магазинах, как хотите. Очень много украинской водки в этих магазинах. Так что здесь проблемы найти алкоголь вообще никаких нет. Пиво вообще здесь походу не считается алкогольным напитком. Я знаю случаи, когда полиция, ну то есть за руль можно садиться сейчас можно после 2 бокалов вина, ужесточение сейчас вводится, можно быть после 1 бокала вина, то есть 0,3 промилле максимум. Но сколько я видел испанцев, и не испанцев, но живущих здесь давно, выпивают в легкую бутылку вина и садятся за руль. В легкую. Ну, то же самое, кстати говоря, в Бельгии, но с пивом. То есть могут выпить 0,5 пива и сесть за руль, вообще не проблема, после обеда. Вина здесь пьют много, пива здесь пьют много. Много не в много, а часто. Вот правильное слово, часто. То есть выйти пообедать или там с кем-то встретиться в 11 утра и выпить бокал вина вообще не проблема, скорее норма. Выпить бокал пива в 11 утра скорее норма. И это делают они каждый день. Каву, то есть шампанское местное пьют. И садятся там на 2 выпить бутылку и сесть за руль вообще норма. По испанским меркам. То есть они пьют немного, но они пьют каждый день по чуть-чуть. И это, как правило, пиво и вино. К вину у меня вопросов нет. Вино здесь вот на самый вкус и цвет. Самое дешевое, что я видел, 0,78 евро, то есть 78 сантимов за литр вина.
Ну, считается, что это вино для приготовления еды. Там белое, красное. Чуть меньше евро за литр можно найти в тетрапаке. Но есть и достаточно дорогое вино в тетрапаках по 3 литра, по 5 литров. В бутылках рядами. Ну, то есть вина здесь продаются вот всего чего. Отдельные винные магазины. Ну, в общем, для алкоголиков и для пьяниц, я считаю себя пьяницей. Я люблю выпить, но я не испытываю физиологической потребности пить. Вот. Для меня это скорее способ социализации, снятия стресса и как бы объяснение себе, какие ништяки у меня есть в Испании. Вот то, что я могу выпить качественное дешевое вино. Вот. Но при этом, подчеркну, я 7 лет не пил алкоголь, с 13 года вообще никакой, с 13 года по 20 по пандемию я не употреблял алкоголь, то есть я не считаю себя алкоголиком, у меня с зависимостями нет проблем, и в том числе алкогольной зависимостью. Пиво здесь я бы подставил под сомнение, насколько оно хорошее, потому что я считаю, что я свои килограммы набрал из-за пива. Оно здесь либо в бутылках продается, правда стеклянных в основном, по литру, либо продается в основном в жестяной банке. И мне кажется, что оно не живое. То есть у меня ощущение, что это пиво все химическое, ну в основном. Хотя я ходил в классный бар пивной несколько раз в Барселоне, недалеко от площади Каталонии, по-моему, Морец называется завод. Вкусное пиво, супер бар, всем советую, сходите. Вот там я верю, что у меня где-то есть в Инстаграме видео и фотки из этого бара. Советую туда сходить, обалденное место. Там живое пиво, и там я верю. Вот. Но в банках оно все с длительными сроками годности, хотя можно покупать на барной стойке. Значит, банки, самое дешевое пиво 0,33 можно найти за 33 сантима, литр можно найти за евро. Ну, в основном оно стоит, в зависимости от сорта пива, тут есть разные сорта предпочитаемые. Есть безалкогольное пиво, очень неплохое, такое вот прям, ну, алкогольного опьянения даже не чувствуется никакого. Но вот пиво под рыбку самое то, под селедочку. 1,7 евро за литр. А алкогольное, ну вот от евро до 2 евро за литр в стеклянной бутылке. Почему-то у них принято вот таким образом продавать. Но есть и в пластике небольшое количество. Сортов пива здесь огромное количество местных. Плюс еще можно купить произведенные в славянских странах. Плюс можно купить какое-нибудь там импортное, типа немецкого или еще какого-то. То есть с доступом к алкоголю здесь нет вообще никаких проблем. Наливают везде и всюду. На улице, насколько я знаю, по крайней мере в Барселоне, могут на 30 евро оштрафовать, если пьешь на улице. Но я вижу, что здесь люди не боятся штрафов, то есть пьют на улице пиво из банок. Вино не пьют из бутылок, а вот, ну, по крайней мере, я не видел. Вот, но пустые бутылки из-под вина валяются кое-где. А пиво на улице из банки выпить для испанцев вообще не проблема. И валяются они так периодически, как мусор в разных местах. Но в принципе достаточно убирают за собой любители выпить. Так, про алкоголь сказал. Доступны в барах. В баре бокал вина 0,33 будет стоить где-то 2,5-3 евро. Ну, соответственно, 0,5 будет где-то 4, 5, 6 евро стоит. То есть от 2,5, ну, от 2 евро до 6 это стоимость бокала пива в баре. В зависимости от объема. Ну, от сорта там, ну, обычно это популярные марки, типа Эстрея. Вот в Каталонии ее очень любят. Звездочка, да.
про алкоголь рассказал. Есть клиники, которые лечат здесь алкогольные зависимости. Ну, наверное, все. И это самое, кстати, невинное, наверное, употребление вина в Испании, потому что здесь действительно оно качественное. Я покупал, кстати, ром пил, неплохой. Коньяк покупал местный, сделанный в Испании, тоже неплохой. Вот. Ну, это я покупал зимой, когда было вот совсем холодно и надо было как-то себя простимулировать на активную деятельность. Но я не в чистом виде их пил, а в виде там добавить в кофе. Вот. И последнее, наверное, уже совсем не криминальное развлечение, не для 18+, а скорее 70+. У них здесь есть социальные клубы, как я вчера сидел рядом с таким для дедушек. Значит, люди туда приходят именно старшего возраста, почти в каждом районе они есть. Приходят туда поучиться танцам, поиграть в азартные игры или какие-нибудь там типа нарды, шахматы, выпить. Хотя там везде висят объявления, что пить нельзя, но пьют. Естественно, там есть кафешка. В Сабаделе я как-то к одному такому клубу подошел, социальному клубу, он так называется. Подошел туда, а там висит объявление на улице: учим пользоваться секс-игрушками. Меня администратор активно зазывал, говорит: заходи, типа, поучаствуешь в нашей группе. Вот. Но я не пошел, потому что мне другой тип социализации нужен. Языковой, разговорный, вернее, даже не языковой, а разговорный. В общем, есть социальные клубы, в большом количестве можно туда ходить. Есть всякие митапы, нетворкинги, с моей точки зрения, бесполезное времяпрепровождение, потому что там ежа с ужом пытаются скрести. Ну, это чисто возможность для организатора подзаработать как-то, хотя бы собрать клиентскую базу. Есть дискотеки, есть подпольные дискотеки. Я в центре Барселоны видел, что за вендинговым аппаратом стоит такой здоровый негр, и за вендинговым аппаратом вход в подземный бар. Ну, такое развлечение, типа спуститься в подземный бар, в дискотеку. Дискотеки есть, но не здесь, не в этом месте. Я, по крайней мере, здесь ни одной не видел. И вообще испанцы, если честно, после 11 они в обычные дни они хотят поспать. Вот, то есть бар в основном после 11 закрываются, а это их основное место, где они проводят все свое свободное время в баре. Они вообще обожают сидеть в баре часами, кушать, что-то чуть-чуть выпивать, кушать какие-нибудь вредные продукты типа пататас бравос, то есть жареную картошку, и при этом говорить. Вот у них основной вид развлечений — это говорить. Поэтому здесь, если ты не говоришь по-испански, ты немец, немой, то есть ты не в их обществе. Здесь важно говорить на испанском. Это их основной досуг, разговор. И вот бары, я вот здесь гулял по вечерам, в основном после 11 они закрываются, есть несколько открытых, но малолюдных. Дискотек я не слышу, чтобы они здесь есть. И в качестве как бы компенсации за этот скучный образ жизни в обычное время, если какой-нибудь национальный праздник или местный региональный праздник, или даже и локальный праздник, все, ребята, это отрыв башки. Будут у тебя и до 4 утра и марши с барабанами, и с дудками, и какие-нибудь оркестры играть, все. То есть они отрываются, если в обычные дни они там посидели в баре до 11, разошлись, то если какой-то праздник, будут несколько дней праздновать и в этот день, и на следующий день, и всю ночь. Плевать они не хотели на то, что кто-то должен работать или спать. Будут вот так отрываться. А в Барселоне это просто в какой-то там энной степени, потому что там много выходцев из разных стран.
И там они празднуют, и улицы перегораживают, и чуть ли не каждые выходные у них праздник чего-нибудь там. Перуанской культуры, колумбийской культуры, барабанов, цветов, чего-то. То есть это все с одной стороны, во-первых, туристическая активность людей это привлекает, которые приезжают сюда пожить на несколько недель, так сказать, оторваться. И при этом это еще и, ну, как бы им возможность при низких зарплатах, проблемах с арендой жилья, вот выпустить пар, как-то повеселиться. Не то чтобы у них грустная была жизнь, посмотрите, какое солнышко светит, я уже чувствую, загорел с этой стороны. Но вот это у них такая вот социализация. То есть если здесь праздники, то праздники они отрываются по несколько дней. В Барселоне и вообще в Каталонии это, как правило, что каждую неделю что-нибудь, какое-нибудь развлечение. Вот. Ну, пожалуй, все. Ну, концерты, понятно, что сюда приезжают всякие Рамштайны, Депеш Моды, я очень российские исполнители. И это номер один место, куда они приезжают, это Барселона, номер два это Мадрид, ну, понятно, большие города. Могут приехать в Валенсию, если это русскоязычная группа, могут приехать и в Аликанте, или даже в Бенидорм. Вот. Иногда приезжают в Бильбао, в страну басков, ну, как правило, ну, может быть, в Малагу. И все. То есть обычно Барселона, Мадрид, Валенсия, 3 самых больших города страны. Редко когда Сарагоса, редко когда Бильбао, это для интернациональных групп, а для российских, ну, понятно, они едут в район Мурсии, Аликанте, Бенидорма, потому что здесь большая русскоязычная диаспора. И то же самое касается украинских групп. То есть с музыкой тут, с доступом к музыке вообще никаких проблем нет, что хочешь. Ну и всякие спортивные развлечения, картинги, яхтинги, поездки на лошадях, на велосипедах, хайкинги. Но это все уже не 18+. Вот. Наверное, все. Ставьте мне лайк, напишите, про какую запрещенную радость я забыл вам рассказать. Напишите, что из того, что я перечислил, вас прельщает, может прельщать в Испании. Комментарии от вас мне крайне важны, поэтому пишите, подписывайтесь. И все интерактивное общение я делаю для подписчиков в Бусти и Патреоне. То есть там я могу индивидуально с вами общаться, там я готов под вас записывать контент по заказу, то есть то, что вы мне скажете, мы там согласуем тему, я готов записать, какую-то отдельную тему осветить особенно там или раскопать из тех тем, которые я уже осветил, даже вот этих вот 18+, отдельно там исследование какое-то для вас провести и выложить его результаты. Все, люблю, целую, подписка, репост, лайк, дизлайк, если вы такие. И главное, напишите мне комментарий. Все, пока.